Всем привет! Вот, ребята, да, помните, не помните вот эта модель, которая была без обвязки? Иван, да, заказчик отказался. В итоге я ему переделал, делал маленькую. Ну, по итогу чего? Для меня эти сани, ну, ему оказались большие, тяжелые. Для меня, в моих, как говорится, условиях, да, они маленькие. И вот решил сделать, да, как я вам говорил на прошлом видео, сани и капот сверху. То есть данная модель будет, да, заключаться вообще как универсальные сани, потому что сани, которые крышка, да, они сделаны маленькие, то есть их можно и погрузить, что-нибудь, вещи какие-нибудь. И также один из подписчиков на ютубе там подсказал, да, тоже как вариант еще, говорит, можно сделать эвакуация. Ну, я ему и сказал, что они в принципе невысокие, там 20 сантиметров высота саней. Ну и дышал, соответственно, языком, соответственно, получается, гусянка, да, сядет сами сани, там можно и будет закрепить, да. Ну а морда уже, получается, здесь будет, на этом дышле. То есть, в принципе, можно будет тоже эвакуировать снегоход. Давайте пробежимся по техническим, как говорится, вам расскажу, что тут. Ну и будем собирать. Так, ну вот, смотрите, да, ну, сани сами вы видели. Применил профиль 20 на 20, двоечка. Все углы снизу и сверху, как говорится, да, усилены. Сделал вот такие петли. Не магазинские какие-то, а свои, да. Короче, петли такие. Газ-лифты внедрены. То есть, в случае чего, да, вот мы поехали, да, сани крышку сняли, прицепили сзади. То есть, они вот так будут. Ну, можно и скрутить даже до конца полностью. Так, здесь чего? Ну, все-таки, да, поставил сзади рым. Профиль, в принципе, хороший, да. Попробовал тут как-то погнуть, поломать. То есть, нормально у него он нагрузку будет нести. Да, давайте эти саночки сзади подставим. Вот, сами катятся. Но они легкие, тут немножко, как говорится, немного материала применил, потому что, чтобы они не были тяжелыми, потому что крышка, да, газлифты, чтобы вытягивали их. Вот, короче, будет такая конструкция. В принципе, снегоход, да, посмотрите, влезет. Гусянка здесь будет находиться, да, морда сзади, ой, спереди. Ну, можно и задом, конечно, морду туда поставить. Так, по периметру внизу поставил рымы. Здесь крючки, не стало для обвязки ничего думать, потому что они низкие, будут цепляться. То есть тут сейчас систему крепления я вам покажу, как это все можно будет потом крепить. Это упоры, да, чтобы крышка, когда будет стоять уже сверху, да, не юзала влево-вправо. Так что сейчас давайте покажу, как система крепления здесь продумана. Вообще, да, груза. Так, ну вот система крепления груза, да. Продергиваем веревку, да, через рымы. Здесь все завязывается. Эти, да, между рымами сюда откидываются. Груз, когда укладывается, да, и уже остаточной частью веревки просто через эти уши, как говорится, уже получается, да, чик, подвязались, перекинули. Опять, конечно, проблемное. Ну, что делать? Как бы здесь только такой выход я вижу по поводу крепления, да, груза. Ну, а снегоход, да, крепить, ну, или стяжки вон за эти рымы, ну, или веревкой также обвязать. Так что как-то так. Ну что, будем собирать. Так, для начала чего? Снимаем дышло с этих маленьких саней, да. Стоят 16-е болты. Все, дышло мы сняли. Вот такое дышло. Все, это дышло будет лежать на днище. Все, оно нам не нужно. Пока. Берем саночки.
Так. Если честно, я еще даже их не собирал. Сейчас будем первый раз их собирать. Они по отдельности, да, все было изготовлено. Единственное, что обвязку железом. Все, я ее сварил, установил газлифты. Все, чик-чик, все поднимается у меня. Сейчас будем просто, говорю, первый раз это, я не знаю. Ну, сани-то, в принципе, не тяжелые, должны все нормально встать, поднять газлифт должен. Так, чуть надо приподнять. Опа. Так, этот пока что-то не хочет. Сейчас тут. Ну, одни руки, сами понимаете, да? Сложно собирать. Вот так как-то. Палец один встал. Так, нам нужно приподнять немножко зад. Потому что пережимает, да, болтики. Петли. А ёпарасоте. Ну, по сути-то я говорю, ничего сложного, да? И в одного можно собрать. Но когда вторые руки есть поинтереснее. Так, здесь у нас крепление идет. Эти резаные гайки из нержавейки. Все закрутили, поставили шплинт. Ой, конечно, долгое видео получится. Надо было, конечно, сделать, наверное, как-то на перемотке всю сборку. Но опять же, вы ничего не увидели. И сколько времени занимает эта сборка. Так, все, мы тут этим узлом закончили. Теперь остается прикрутить газлифты. А чего шплинта не встаешь? Все, встал. Газлифты. Нам понадобится ключ на 12. Да, вот так вот кто-нибудь придержал бы, конечно, вторые руки были бы попроще, сборка была бы. Ну что делать? Вторых рук нету, да, в лесу остался один. Надо ехать, надо собирать. Что ты там не хочешь-то? Так, вроде попал. Сейчас закрутим. Не знаю, сколько времени там займет эта сборка. Ну, посмотрим сейчас. Заценим, да? От начала и до конца. Так, один газлифт не держит. Надо второй. Говорю, крышка, наверное, тяжелая все-таки.
Вот, да, все, скрутил, поставил. А нет, смотрите, да, держит, 2 газлифта держит. Так, попытаемся, так, камеру, наверное, надо повернуть. Пурум-пурум-пум, чтобы было видно, да, получше. Приподнять. Вот так, да, все. Идем опускать. Так. Вот, да, сани собраны. Остается мне еще сделать замочки сзади, да, чтобы не открывалось. Так сани выглядят, да, здесь опять поставил мебельные болты, ну и там прикрутил. Изначально хотел вообще не приваривать эти полосы, да, но все-таки пришел к выводу, что нужно их приварить. Крайние 2 полосы, чтобы меньше юзали они. И, короче, как-то вот так. Еще систему крепления сейчас замочков продумаю. В принципе, сани готовы. Как-то вот так. Так, дышло-то хоть у нас закинется. Что-то я говорю, даже ничего не пробовал. Так. Вот, все. Закинули. Шплинтики немножко торчали. Все. Вот такие универсальные сани. Получается, да? Как говорится, и экспедиция с крышкой, и стандартные сани, 2 саней, вернее, стандартных, и сани эвакуация. По сути, 3 в одном. Со всеми бокс-3-бом. Что-то вспомнилась такая фраза. Из детства, наверное. Так что это как-то вот так. Ладно, ребята, давайте, все в работе. Буду немножко допиливать. Там получится, что замочки сзади. И что-то у меня немножко зазор там шлифануть, наверное, надо будет. Ладно, всем пока.